Фотографи, які в минулому століття знімали підводний світ, самі намагалися шукати технічні можливості, як все це реалізувати. Один з найвідоміших дослідників підводних глибин, звісно, є Жани Кусто. Він використовував у своїх зйомках фотоапарати, а також освітлювальні прибори власного виробництва. Також він є автором величезної кількості документальних фільмів про морські глибини. На сьогодні майже кожен може зазирнути в морські глибини, а також фотографувати весь цей прекрасний світ, абсолютно не докладаючи ніяких зусиль. На самом деле, вот такие вот тяжеловесные фотоаппараты, э, такие вот фотокамеры водонепроницаемые, они используются профессиональными дайверами в подводных боксах. И когда идет съемка под водой, Конечно, речь идет о сложном оборудовании. Это чаще всего оборудование, которое весит немало. Это оборудование, которое еще предполагает наличие грузил, наличие вспышек, которые крепятся, и все это в герметичных корпусах. Однако существует класс камер, который позволяет делать многое из того, что э, в состоянии выполнить вот эта камера зеркальная. Это амфибийные аппараты. Эти амфибийные аппараты точно так же берут с собой дайверы в качестве второй камеры для того, чтобы делать какие-то съемки под водой. Но самое замечательное, что такой камерой может снимать практически любой желающий. Сейчас период летних отпусков и э, многие люди думают, какую камеру выбрать. И на мой взгляд... Идеальным решением для съемки летом была бы именно амфибийная камера. Я бы взял на отдых именно амфибийную камеру. Я многим своим друзьям рекомендовал, и они мне задавали вопрос. Ну, раз это амфибийная камера, значит, она какая-то особенная, усложненная. И, видимо, она стоит дороже. Стоит ли доплачивать вот при покупке компакта за эту амфибийность. И что самое замечательное, такие аппараты, те компании, которые сейчас выпускают, они по цене точно стоят столько же. Просто эта камера позволяет вам снимать в воде. Представьте себе, какое многообразие сюжетов открывается, если представить, что можно делать с помощью этой компактной камеры. Поняла? Да, конечно, естественно. Теперь девочкам нужно дать хороший мяч. Ну попробуйте что-то сфотографировать теперь. Предполагаю, что ваш фотоаппарат может оказаться там же, где и вы. Сейчас мои друзья вернулись с моря. Они привезли замечательные фотографии своего ребенка и вообще все свои портреты, которые они делали из воды. То есть они погружались в бассейн на небольшую глубину, после этого заныривали с этой камерой и с трубкой, с масками, а некоторые просто там набрав воздуха в легкие, фотографировались. Получались замечательные фотографии, при этом на фоне неба через воду очень интересные сюжеты. Это один из вариантов. Другой вариант вы просто вот... Допустим, при катании с горок, при спуске э, с трамплина Можно попытаться сделать фотографию непосредственно вблизи с прыгающим э, человеком В конце концов, можно взять даже с собой камеру на горку и сфотографировать там Ну, отлично! Мокренький, да? Но снимает Ну, давайте, один фото на память Снято. Спасибо.